Волна неистова, взахлеб, хрестала страстью хриплые ветра, так скалом била прямо в лоб, что брызги веером на метры. До них в бинокль рукой подать, и здесь пугалось побережье, как и его б не расплескать огромной пригоршней мятежной. Играет ночь на дудочке судьбы, мне снится сон болезненный и странный. Дорога, и фонарные столбы, и воздух дробь взбивает барабана. Я видел сон такой же, но зима была вокруг, колола льдом и снегом. Худая лошадь в сани, холод тыла, все связаны одним тяжелым бегом. А нынче сам бреду по мостовой, но ощущение остается то же. Дробь барабана, ветра, стон и вой, и осень, и растерянность до дрожи. Вздохнуло утро по стеклу воды, в них понеслись лиловые разводы, и сразу полусонные пруды наполнились бездонным небосводом, и лес ночи, оставшийся без сил, уже ожил, глядит на отражение, на синь небесную до головокружения, и птичий гомон день провозгласил. Свою печаль я осени отдал. Весна мне легкомысленной казалась, и лето пышное почти не откликалось, и ненавистен мне зимы оскал. Но осень — это трудно объяснить, я в ней не вижу чувственных бездумий. Негромкая она, полна раздумий, как Гамлетова «быть или не быть», и грустью птиц, взлетающих с полей. Ведь будет снег, ведь будет саван белый, куда идет она такой несмелой, как одиночество под крики журавлей? Желтками и лимонами, болгарским красным перцем, деревья размалеваны осенним кратким детством. От встречи с ветродуями, что машут веерами, облезут неминуемо, зима не за горами. Но мне-то все не верится, что скоро время драме, пока не мнет метелица змеей коконной раны. В Лапландии бледнеет вечера, и бредит новой нежности природа. Но видел я еще позавчера следы береговые ледохода. И вот березы водят хоровод, невысокие розовые, как дети. На севере такой особый сорт напоминает о коротком лете. Лавоокое утро не встретит тебя. Вот и парень бесстрастно, как кротко умрет. Поднимите матросы, наверх я горя. Берега чел навсегда отойдет. Я искал утешение в море, в бесконечном просторе шальном, где волна ветру вольному вторит, и вся жизнь измеряется дном. Там тоска с одиночеством в ссоре, и все прошлое кажется сном. Даже парус, и тот на просторе, бьется белым огромным крылом. Ветками ногими, усталая, в обветренные окна, мне мало воздуха, под ребрами тугими, и сердце рву, бессильные волокна. Впустите осень, мы сольемся с нею в одно проклятие будущего праха. Я вдохну, быть может, я сумею, и мне ветра за комочком страха. И бабочка из плена хрупких окон, не улетай, и ты истаешь в неге, уже доверчиво прижался нежный локон. Ты не смеешь думать о побеге из трепета счастливейших ладоней. От шепота так гладит берег волны, но с каждым часом тело невесомое, не улетай, я буду хрустить волны. Лежался к окнам, мотыльками вечер, не понимая, что следы обман твои устала, опустились плечи, земной густо вечер, и туман твои устала, опустились плечи, земной густо вечер, и туман.